элементом этого костра является вот такое бревно. Это может быть просто поваленное бревно, может быть чурбак, может быть даже какой-нибудь такой камень своеобразный. Называется этот элемент юрлок. Часто используется у эвенков. Все костры, многие у них делаются через юрлок. Юрлок как бы является основной частью этого костра. Конечно, можно и обойтись без него в коротких случаях, но вот чтобы нормальный был костер, юрлок как бы необходим. Функция его многогранная. Ну, в первую очередь, это, конечно, отражающий экран. Небольшой, но все-таки экран. Во-вторых, это своеобразная труба. Он придает небольшую тягу костру. И в-третьих, в том числе в-третьих, как бы основное, это то, что можно на него накладывать жерди, дрова, которые будут играть разную роль. Сейчас вот посмотрим. Следующим этапом я выкладываю подложку из упавших, даже сырых каких-то палочек, жердей, вот напильных, можно просто наломать различных, которые будут давать подложку. Но основная функция это, конечно, чтобы, если костер даже у вас не долгий вы сделали, то хотя бы сохраните почву. Не получено таких ожогов, как при обычном костре на почве. Во-вторых, когда разжигаем костер на этой подложке, происходит такая вещь, что снизу будет подтягивать воздух, за счет этого сам костер будет гореть лучше. Ну и впоследствии, когда эти угольки упадут вниз и прогреют эти сырые дрова, они тоже потихонечку сгорят. Такой, скажем так, вариант костра наоборот. Следующим этапом мы на подложку прокладываем бересту и делаем такой просто костер, не знаю, шалаш, бурелом, без разницы, из мелких веток, чтобы просто разжечь. Рядом кладем вот такие уже бревнышки небольшие. Впоследствии это будет своеобразная такая полукрыша. Если можно разложить всю крышу, например, в дождь или в какую-нибудь там слякоть, когда сверху что-то падает, можно разжечь под этой крышей, немного спасет. Вот сейчас будем разжигать. Ну вот, костер разожгли. Сейчас все это прогорит, появятся угли. Сверху накладем, сверху положим бревнышки. У нас получится такая крыша, которая тоже впоследствии будет гореть и давать тоже хороший щит огня. В принципе, даже вот на этом костре можно уже что-то готовить. Если положить сверху 2 жердины, как будет впоследствии, и уже на них ставить как на плиту. Или подвесить котелок, или что там, чайник. Ну вот, сверху наложили полежки. Сейчас эти полежки аккуратненько перегорят. Будут угли, которые можно продолжить. Либо на них можно что-то варить, можно греться даже. Либо делать другой же костер. Сверху вот так все началось, все горит. Можно снизу подкладывать мелкие и набрать как можно больше углей. Кто ночь раздвигал плечо, устал он горы, тот знает они почем, какие костры. Притихнет пурга, и жизнь придет в тайгу, и друга спасет костер на снегу. Ну вот, если положить еще 2 жердины сверху, сделать что-то вроде венкийского костра. Вот. Сверху можно как на плиту ставить, например, котелок, там, сковородку, чайник. Вот на простом варианте. Если нам нужно огонь немножко приподнять, мы просто на жерди, которые лежат на юрлоке, кладем еще, задвигаем их и сверху кладем еще небольшое поленце. И за счет того, что они находятся близко, находят жар, и верхние бревна начинают гореть. Костер
поднимается. Это можно, например, сделать освещение в ночное время, ну, вечернее, ночное время. Можно сделать больше освещения. И даже жару больше, соответственно. Если не нужно, просто их разводим в разные стороны, чтобы между ними было пространство. И костер у нас уходит вниз. Когда образовалась такая хорошая угольная база, можно перейти уже к костру встречный, или еще охотничий можно назвать. Укладываем два бревна, которые идут навстречу друг другу. В этом месте они соприкасаются. Здесь угли от предыдущего костра, которые дают жар. Между ними получается сам костер. Можно положить сверху различных еще углей, то, что не догорело. И получится неплохая плита. Костер будет похож на встречный, потому что когда здесь прогорит середина, можно подтолкнуть с краю. И как бы два бревна встречаются друг к другу. Ну вот, встречный костер разгорелся полностью. Все горит. Сейчас, когда прогорает вот эта середина, можно пододвинуть бревна. Еще костер такой называют плита. Поэтому на нем очень удобно готовить таким образом. Ну, еще одним видом костра, если на охотничий этот положить сверху еще бревно, получится у нас что-то вроде надьи из 3 бревен. Можно вот так использовать. Все эти костры можно делать как бы отдельно, но каждый имеет свою функцию, свое назначение. Ну, такого костра можно даже ночевать. Но если бревна большие сделать, то можно даже в мороз хороший ночевать. Сейчас за окном цветы, и в мире тепло. Но если заметишь ты, что мне тяжело, что я отступить могу, упасть могу, мне разведи костер на снегу. Пускай не трещат дрова в ладонях огня. Скажи мне, что я права, что ты за меня. Вообще, я не являюсь сторонником разведения костров в лесу. Но в зимнее время или в какое-нибудь там межсезонье костры как бы приходится разводить, и они как бы необходимы. Вот я для себя вывел такой алгоритм костров, который я стараюсь применять. В краю, где пурга свистит, где ветер и